Hello everyone, welcome to my channel or welcome back. If you're new, my name is Monica. I love music. I've been doing reactions for 3 months only. I was very surprised because it looks like it's been a year. I have so many videos, I had so much fun. Of course, I get emotional, but it is music, it's about emotions, so I'm not here to talk about me. Diana Ankudinova. Someone suggested me to check Victory, and I could not find the link. He said there was a rock and roll vibe. So someone sent me this link I already reacted to, and the other link, the name We Thought We Were Birds. We thought or we talk like birds. I'm not sure if the name is correctly, but I'm gonna put the right name in the title. So let's watch this one. Before the video, if you like my reactions, like, subscribe, it's for free. Let's go and watch this one in 3, 2, 1. Друзья, сейчас, к сожалению, к огромному сожалению, прозвучит финальная песня этого нашего светлого концерта. Эта песня тоже в рок-стиле, но она мне очень нравится. Песня исполнительницы Ольги Кормухиной «Нас учили быть птицами». Oh. Okay. So the name was correct. I don't know the meaning of this word in English, but I'm gonna type the right title. So yeah. Нас учили быть птицами. Не отворачивай голову. Птицами с волшебными лицами, чистыми, высокими, гордыми. Птицами, летящими за море, чтобы вернуться и заново в клюве, как созвездие спицами. Помнишь, нас учили быть птицами. Птицами. Нас учили быть птицами. Помнишь, нас учили жить с песнями. Как нам не сиделось за партами. Мы бежали в рай наш туда, где под лестницей маялась гитара инфарктами. И не поняли, не открыли мы, трогая ресницы ресницами, что уже тогда были с крыльями. Помнишь, нас учили быть птицами. Птицами. Нас учили быть птицами.
волшебными лицами. Помнишь, нас учили быть птицами. Птицами. Нас учили быть птицами. Птицами. Нас учили быть птицами. Огромное вам спасибо за то, что вы сегодня были со мной, были с нами. И я всегда буду приезжать в наш город, никогда не забуду и всегда вас люблю. I have no words for the voice. I enjoy this video so much. So I hope you enjoy it. I like it a lot. And send me more suggestions or just leave a comment. I read everything and I answer everything. So that being said, I'll see you in the next one. Thank you.